Good afternoon. My name is Yaroslav and I'm the co-founder and CEO of Meta Ads. In 2021, we started using technology related to holographic advertising planes and decided to become an advertising operator. Then, being in the market of outdoor and indoor advertising, we felt the pain of companies that could not evaluate the effectiveness of their advertising company. With our work, we turned every advertising plane into a smart version. Because of this, we began to understand who our customers were and personalize offers for them. Now we go further and create an interoperable Web 3.0 protocol that aggregates the metaverse and real-world ad spaces. Hi everyone, my name is Roman Bonder and I'm CIO of Meta Ads platform. We build it with expertise from Brand Vision and we can develop it studio. Our platform provides solution for advertisers and publishers. We buy offline and online advertisement experience. Let me show you our achievements during the Meta Build Hackathon. Our journey starts from connecting Near Wallet. This action is required for payments between participants on our platform. To set up trustful relations in between our front-end and back-end, we use MetaMask extension. So we see our landing page with proposed ad spaces. We propose ad space in Metaverse, in Decentraland, and some offline spaces as well. We provide ability to mint non-fungible token that covers our content that we show on our spots. On our first page, we can see different ad spaces from metaverses, for example, Decentraland, and some spots from offline added as well for comfort. Let's show how to place ad on Decentraland. Click Meta Ads Land 2, place ad. We can see description about the surface. Click place ad. Choose date. Choose time slot. Choose content. We provide ability to mint your content as NFT. Let's try this. My video too. Choose file. This is a WebM file. Click save. My action triggers storing the file on NFT storage and we use Near Wallet to send some data to smart contract to mint NFT. So I approve my transaction. Let's return to my ad creatives to see our NFTs gallery. My video too. Okay, so let's check NFT storage link. Also, we can see Near Explorer interface to check our transactions. We can see Meta Make Creative and contract Meta Ads testnet. Succeeded 3 minutes ago. Now we try to place ad on offline surface. Choose Russia City Mall, click place ad, button place ad, choose the date, 11:51, choose creative, let's pay, approve. Okay, so Decentraland is now on,
I'm inside the game and I can see our three surfaces, and in 1 minute we should see the change on the surface in front of myself. And we see it. That's great. Finally, I'd like to pass the word to my great team, to guys who made all this great job for us. Thank you very much. Доброго времени суток, господа. Меня зовут Виталий Опрышко. Я возглавляю команду разработчиков и Kend Development. Мы работаем на рынке IT более 15 лет, и мы всегда внимательно отслеживаем новые технологии и тренды, в том числе блокчейн-технологии. Мы давно сотрудничаем с Николаем Перковым и с увлечением принимаем участие в проекте Brand Vision, который, на наш взгляд, имеет большие перспективы в области маркетинга и продвижения. Участие в хакатоне позволяет протестировать наши идеи и подходы, которые потом можно реализовать в продакшене. Мы благодарим команду блокчейна NIR за предоставленную возможность опробовать их блокчейн для наших бизнес-идей. Спасибо за поддержку, документацию и разработанную вами платформу для создания децентрализованных приложений. Передаю слово членам команды разработчиков, чтобы немного рассказать о тех задачах и вызовах, с которыми им пришлось столкнуться в рамках хакатона. Меня зовут Роман Романчук. Опыт в IT-индустрии 28 лет. В данном проекте перед нами стояла задача узнать вместе владельцев мест размещения рекламы и рекламодателей. Концепция NIR Smart контрактов позволяет нам организовать процесс заключения договоров на размещение рекламных креативов с существенной экономией времени и сил. Владелец мест показа представляет места показа, выставляя их на рынок мест показа. Рекламодатель ищет интересующее время, место, без длительных переговоров и проводит рекламную кампанию под его нужды. Метац позволяет договориться и проводит прокат рекламы согласно договоренности рекламодателя и владельцев мест показа. Моей задачей на проекте было изучение и проработка концепции по данному проекту, с тем, чтобы использовать возможности NIR как нотариуса и арбитра при заключении договоров на показ рекламных креативов. Good day. My name is Vladislav Yitsenk. I am product with the function of project manager in Meta Ads team. My responsibilities include designing interfaces for MVP version of our product and controlling the quality and timing of the tasks. Also, in our work we choose Kanban methodology to be more flexible and faster. Привет, меня зовут Эльми, и я проводил интеграцию возможностей метавселенной Decentraland и проекта MetaAds. Я разработал ассет, поверхность для проигрывания медиа-контента. С помощью SDK Decentraland я разместил его в нескольких экземплярах на сцене. На самой же сцене поверхности экраны обращаются к внешнему сервису, чтобы тот предоставил данные для показа. Рекомендатель же, в свою очередь, может выбрать креатив, который хочет воспроизвести. Это добавит выбранный контент в плейлист для воспроизведения на конкретном дисплее. Привет, меня зовут Андрей, занимался разработкой сервиса для показа контента на физических носителях. Мой сервис позволяет рекламодателю выбрать место, время и загрузить креатив для показа. После этих действий будет сгенерирована рекламная кампания и запущена на устройстве. Результат показа можно видеть, перейдя по ссылке. Привет, я Александр, я руковожу командой Python разработчика. Я занимался внедрением композитной авторизации на основе Web3 токена. Мы подписываем информацию о кошельке NIR с помощью расширения браузера MetaMask в браузере пользователя. Полученный токен отправляется на бэкэнд. В бэкэнде на Python был разработан модуль, который умеет верифицировать данные из этого токена. Также я отвечал за разработку компонента, отвечающего за взаимодействие с площадками показа, как в офлайн-мире, так и в метавселенной. Привет, меня зовут Вячеслав. Я проектировал архитектуру базы данных и участвовал в разработке бэкэнда для веб-сайта приложения проекта MetaAds. В мою задачу входит обработка взаимодействий пользователей непосредственно с самим веб-сайтом, а также хранение и подготовка данных для работы сервиса в целом. Здравствуйте, я Анатолий, я разработчик фронтенда с использованием Angular. На фронтенде для авторизации
с кошельком NIR была использована библиотека NIR API.js и получение с помощью получения данных по кошельку. Также с помощью данной библиотеки была реализована работа с методами контракта для Mint NFT и для создания расчетов по показу.